Как звучит внутри голос Творца? Как понять то, что он не иллюзия? Просто жизнь в этот миг созерцай, вдохновение свое, трудолюбие. Этот голос, как отклик души, на вкрапление в срезе мгновения, когда сделать вдруг что-то решил от наплыва в момент вдохновения. Ты молчишь, и вокруг тишина, лишь безмолвие и созерцание, а внутри суть творения видна, и есть смысла его понимание.